Всем привет! С вами канал Корея. Многие из вас слышали о том, что между Россией и Кореей установлен безвизовый режим. Однако это не значит, что вы можете купить билеты и свободно поехать отдыхать в Корею. В этом видео мы с вами разберемся, что же такое кета, как ее получить, официальные нововведения и какие есть у всего этого подводные камни. Поехали! Итак, кета – это электронное разрешение на въезд в Республику Корея для граждан иностранных государств. Выдается оно с целью туризма, посещения родственников, участия в каких-либо встречах и других видах некоммерческой деятельности. В том числе туда можно поехать с целью лечения. Если в кете вам откажут, вам придется получать туристическую визу в посольстве Кореи. Если же у вас не будет ни визы, ни кеты, вы не сможете въехать в Корею, так как вам откажут в выдаче посадочного талона. Давайте разберемся сначала, кому же кета не потребуется. Прежде всего, не потребуется она транзитным пассажирам, которые летят авиакомпаниями, которые договорились о кодшеринге. Однако есть нюанс. В Пусане отсутствует транзитная зона, поэтому для пересадки там вам кета все-таки потребуется. Если же вы летите через другие города, вы можете заранее уточнить у вашей авиакомпании, потребуется ли вам кета или нет. Также, если у вас есть действующая виза в Корею, кета вам не потребуется, вы просто въезжаете по визе. А всем, кто летит именно в Корею, смотрите дальше. Перед тем, как перейти к заполнению, советую послушать некоторые советы, которые вам очень помогут при оформлении. Первый и самый важный совет – не покупайте авиабилеты до одобрения кеты. Отказы по кете приходят, и если вы надеялись получить это в последние пару дней, то если вам придет отказ, придется сдавать билеты назад. Также оформление может затянуться, занимая как один день, так и 2 недели. Второе. Граждане, которые хотят въехать в Корею по безвизовому режиму, должны получить одобрение по кете не менее чем за 72 часа до посадки на самолет или на паром. Так как одобрение заявки при этом может затянуться, советую заняться этим где-то за пару-тройку месяцев. Третье. Согласно последним изменениям от июля 2023 года, срок действия кета составляет 3 года. В течение этого срока вы можете спокойно въезжать и выезжать из Республики Корея. При повторном въезде в Республику Корея вам не потребуется в течение этих 3 лет оформлять новую кету, если только у вас не истек срок действия загранпаспорта. Согласно соглашениям о безвизовом режиме, въезжающие могут находиться подряд не более 60 дней на территории Кореи, с возможностью продления до 30 дней при въезде и выезде обратно. Таким образом, вы не должны пребывать там более 90 дней за 180 календарных дней. Давайте разберемся. Вы решили въехать в Корею на 60 дней и захотели остаться там еще. В таком случае вам нужно выехать и вернуться туда. Таким образом, вы сможете пробыть там 90 дней. После 90 дней пребывания там вы отсчитываете еще 90, и только после этого вы можете туда еще раз въехать. Если же вы въезжаете на небольшие сроки вроде недели или 2, вы можете в принципе не переживать об этом и просто въезжать туда, когда вам потребуется. Четвертое. В сентябре 2022 года Корея отменила основные коронавирусные ограничения, и теперь вам не потребуется сдавать ПЦР-тесты ни перед вылетом, ни по прилете в аэропорту. Однако, если вы летите транзитом, советую уточнить, нужно ли в транзитной стране делать вам ПЦР-тест. Например, когда я летел через Арабские Эмираты, ПЦР-тест был не нужен. Но когда я летел через Китай, ПЦР-тест у меня не запросили, но спросили заполнить карантинную информацию о том, было ли у меня плохое самочувствие и какая у меня температура. Однако помимо отмены коронавирусных ограничений, остался специальный QR-код, который вам нужно будет предъявить по прибытии в аэропорту. Q-код – это специальная система предварительного ввода карантинной информации. Для его заполнения вам потребуется электронная почта, номер вашего загранпаспорта, номер вашего рейса и информация о вашем пребывании в Корее. Советую заполнить его в день вылета по аэропорту. Делается это достаточно быстро. Если же вы этого не сделаете, вам придется заполнять опросный лист по прибытии в Корею. Выстроится очередь, и вам придется подождать какое-то время, чтобы заполнить листок и отдать это персоналу. Ссылку на сайт для получения Q-кода оставлю в описании. Пятое. Указывайте только правдивую информацию в избежание отказа по кете. Даже одобренная кета не гарантирует вам въезд в Республику Корея. Окончательное решение будет принимать сотрудник иммиграционной службы в аэропорту. Я в принципе не слышал случаев о том, чтобы вас не пропустили в аэропорту в Корее с одобренной кетой, но чаще всего люди сталкиваются как раз таки с простым отказом в выдаче. При изменении ваших данных и обстоятельств вашего визита указывайте соответствующие данные вашей заявки. Шестое. Если вы едете не один, форму проще заполнять вместе с попутчиком. В конце первой заявки можно будет нажать кнопку Add Members, проще форму заполнить на всех вместе. Также с июля 2023 года больше не нужно оформлять кету людям младше 17 и старше 65 лет, что означает, что ваши дети освобождены от подачи кеты. Соответствующий источник информации также укажу ссылкой в описании. Седьмое. Вам потребуется заранее знать, где вы собираетесь остановиться в Корее. Проще всего найти адрес по букингу или Airbnb.
Вы можете его забронировать и после указать его в анкете Кеты. И если потом у вас будет какое-либо изменение, вы просто нажимаете «Изменить место пребывания» и указываете другой контактный номер. Эти данные могут проверяться сотрудниками иммиграционной службы. Советую вам действительно сделать бронь в отеле и потом в случае чего ее отменить, потому что туда могут делать звонок. Так как деньги с российских карт Booking списать не может, вы можете указать вашу карту просто как запасной вариант при броне. Не всегда они пытаются списать деньги в первый момент. Таким образом, бронь у вас будет подтверждена, а если они захотят что-то изменить, вы потом просто отменяете эту бронь и указываете другую. Восьмое. Вы можете сделать 3 попытки подачи за 180 дней. В случае получения 3 отказов, подобную ситуацию мы разберем в конце видео. Девятое и последнее. Регистрационный сбор за оформление кеты составляет 10 тысяч вон, комиссионный 300 вон. В сумме это где-то 10 долларов или 800-900 рублей. Однако вы не можете совершить этот платеж с российской карты. Для этого вам потребуется либо зарубежная карта, либо знакомый с таковой. В случае, если у вас нет ни того, ни другого, воспользуйтесь помощью аккредитированного агентства, указанного на сайте посольства. Список прикреплю в описании. Когда я пытался оформить кету, делал я это в срочном порядке. И, к сожалению, в этих туристических агентствах мне не ответили. Поэтому мне пришлось довериться случайному туристическому агентству из интернета, который помог мне это все оформить. Благо он сделал заранее бронь в отель, куда я собирался, и отменил ее всего лишь за день. После чего я внес соответствующие изменения о том, где я собираюсь остановиться. Но доверять случайным людям из интернета я не советую, так как все-таки риск высок того, что у вас просто отнимут деньги. Делайте это только на свой страх и риск. Если эти советы оказались вам полезными, поставьте видео на паузу и нажмите лайк. Итак, перейдем к заполнению анкеты. Для этого в поисковую строку вбиваем Keta Korea и переходим на сайт keta.go.kr. Либо вводим адрес этой строки напрямую. Дальше. Если вы пользуетесь Яндекс.Браузером, вам может быть проще перевести страницу сразу на русский. Тогда, если у вас будут возникать какие-то вопросы, вы можете самостоятельно с этим разобраться. Я же буду показывать все в оригинальной версии, чтобы любой мог это сделать. Переходим в Apply for Keta. Здесь нам нужно заполнить регион Европа, страна Россия. После чего нужно согласиться с требованиями, которые нам здесь предъявлены. Здесь жмем Agree и переходим дальше. Далее нужно ввести email адрес, на который будет приходить подтверждение, и номер вашего загранпаспорта. Вводим. После того, как ввели, нажимаем Next. Далее нужно загрузить паспортную информацию. Вы можете либо сделать, как на примере изображено, фотографию вашего паспорта и добавить этот файл сюда, либо вы можете ввести эти данные самостоятельно. Год рождения, номер паспорта еще раз продублируется и срок действия загранпаспорта. Нажимаем Next. Далее нужно ввести информацию о себе. Имеется ли у вас второе гражданство в какой-либо из стран? Ваш контактный номер телефона. Когда-либо посещали ли вы Корею до этого раньше? Если да, ставим Yes, нет, No. Если вы едете в одиночку и тур спланировали самостоятельно, цель ставим Visit. Если вы покупали какую-то групповую путевку, тур, групп-тур. Дальше нужно ввести свой адрес, где вы будете проживать в Корее, будь то отель или квартира съемная. Нажимаем Eng, потому что вводить будем по-английски. И здесь в поисковую строку нужно вбить адрес. Допустим, вы решили перейти в Booking и выбрали себе какой-нибудь отель в Сеуле. Например, Fairfield. Здесь у нас есть адрес, мы его копируем, нажимаем поиск. Мы интересовались в Сеуле этим отелем. В название вводим Fairfield by Marriott Seoul. Контактный номер в Корее. Если у вас нет каких-либо знакомых, проживающих там или встречающих лиц, указывайте контактный номер отеля, чтобы с ним могли при необходимости связаться и подтвердить бронь. Здесь этот номер не указан. В таком случае вы можете воспользоваться интернетом и просто посмотреть,
контактный номер. Ниже нужно указать, трудоустроены вы или нет. Безработны ли вы, работаете сами на себя, офисный работник, студент, домохозяйка, болели ли вы какими-либо болезнями из перечисленных ниже. Как правило, люди туда здоровые едут, поэтому нет. И когда-либо были ли вы арестованы, задержаны или есть у вас криминальное прошлое. Тоже ставим нет. Сюда вас, вероятнее всего, не впустят. Дальше нужно загрузить свою фотографию. Примеры показаны здесь. Если у вас вдруг файл будет больше 20 мегабайт, что, конечно, вряд ли, попробуйте воспользоваться уменьшателем объема в интернете. Любой сайт подойдет. Девушкам следует также обратить внимание на то, чтобы уши были открыты, как на примере на фотографии. Загрузили фото и нажимаем Save Temporarily. Сохранить временно. Тут вас предупредит о том, что если вы эту анкету в течение 7 дней не оплатите, то эти сохраненные данные удалятся. Нас это устраивает. И идем дальше. Здесь уже нужно ввести персональную информацию, как на странице вашего паспорта. Место вашего рождения. Россия, допустим, или Казахстан, или другие страны. Планируемые даты пребывания в Корее. Есть ли у вас какие-либо знакомства в Корее? Если да, вам предложат ввести контактную информацию. Если нет, ничего страшного, ставим No. Есть ли у вас какая-либо сопровождающая персона? Как правило, тоже нет. Посещали ли вы другие страны, кроме Республики Корея? За все время. Ставим. Спрашивается про ваше трудоустройство в продолжение предыдущего вопроса. Если вы трудоустроены, жмете Yes, и здесь нужно ввести контактную информацию о вашей компании. Вводить нужно на английском языке, русские буквы здесь не принимаются. И контактный номер вашей компании. Также требуется указать ваш среднемесячный доход. Опять нажимаем Save Temporarily. И переходим далее. Вас попросят проверить всю эту информацию. Для этого мы раскрываем и проверяем все наши данные. Если все с этим в порядке и вы уверены в том, что все правильно, нажимаем Make Payment. Если нет, обязательно это все поправьте, потому что дальше можно поправить будет только срок и место пребывания и контактную информацию. Если вы путешествуете не один, также вот здесь кнопка Add Members позволит добавить такую же анкету на ваших компаньонов, после чего можно будет внести платеж разом за всех. Нажимаете Make Payment, Confirm, и вас переводит на страницу оплаты. Оплачивать нужно, как я говорил, с международной карты. Здесь соглашаемся со всеми требованиями и вводим номер карты. Если у вас есть какие-либо затруднения, вы можете воспользоваться помощью агентства, которое оплатит это за вас. Если анкета была заполнена и оплачена, вам на почту придет подтверждающее письмо Get Application Complete. После чего вам остается ждать подтверждения. И если с анкетой все в порядке, это может занять как 1 день, так и 2 недели, вам приходит второе письмо Your Get Application has been approved. Это значит, что вам одобрили кету, вы должны перейти в Details, распечатать ее и принести с собой в аэропорт. А теперь разбор для случая, если вы получили 3 отказа по кете и не знаете, что делать дальше. У вас есть всего 2 варианта. Либо вы ждете 180 дней с момента последнего отказа по кете, либо оформляете себе туристическую визу. Процесс получения туристической визы не быстрый, так как в основном большую часть времени занимает запись в посольство. И сама виза будет оформляться у вас какое-то время, вплоть до месяца. Про запись в посольство я вам подробнее расскажу в следующем видео. После того, как вы успешно смогли туда записаться, советую вам распечатать подтверждение записи, либо сохранить скриншот себе на телефон. В письме вам об этом не скажут, но лучше возьмите с собой, чтобы предъявить на входе. У каждого посольства свои требования к оформлению туристической визы. Здесь я укажу требования, которые нужны для Санкт-Петербургского посольства. Надеюсь, вам помогла эта информация и вы хорошо проведете свой отдых в Корее. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, впереди вас ждет много интересных видео.